Такую фотосессию пропустить я был не в силах. Реально было с чего посмеяться. Как две русские барышни пытаются сфотографироваться. Это длилось минуты четыре. тоже снимается за один кадр. Ну, каждому свое. Было написано на воротах Бухенвальдена. О боже, они до сих пор снимаются. Теперь это селфи. Интересно, а сюда наверное можно залезть? Это наверное позорная, эм, пардон, обзорная площадка. Ну -с. а нет, нельзя. Жаль. Отснимались, ребятки. Отснимались. Ну, в принципе, всю вершину я более-менее облазал. Более-менее все видел. Эстетично, эстетично. Армия Зенгарда из, из Властелина колец. Боже. Сейчас уже властелина колец цитировать. Неужели больше нечего? Это я все перевариваю эту встречу. Ты выглядишь так, будто тебя сейчас захватит. Армия Зенгарда из... из Властелина колец. Властелин колец. Фу. Как помойка ты выглядишь акцент дебильный ой хорошо да и вот после такого ты начинаешь засматриваться на гречанок реально уже выбора нет возвращаемся цвет просто денег нет ну что спасибо Храм афины спасибо парферон спасибо окропа было очень не скажу увлекательно ничего для меня познавательного в этом не было поскольку мне никто ни черта не рассказывал Но было очень красиво Ладно, что посмотреть. Идем на выход. Сделать что ли селфи? Вот так. Орел. Надеюсь, парферон тоже попал. Можно еще вот так вот сделать. Вот так. Со всех сторон. В лучах солнца. Я тут был, мед, пиво пил, по усам текло. Вот такое у меня, ну, в общем, да. <соценно> пойду, да, пойду я, да, пойду, да, пойду я, да. А вода, вода, линушку, ваше, вашу рукую. Сердца да вырву я, да. <грики> Греки бы обалдели, если бы их заставили такое сказать. А у меня ничего получается. Ходы тренировок. <грики> да, настроение поднялось. Так действительно лучше. Качество видео высокое. Качество видео хорошее. <грики> Ты бредня. Все равно, скорее всего, придется смотреть на планшете. Я как пид от него гадал с разворотом. И теперь все видео будет вверх ногами, а компьютер переворачивать. Впрочем, кто его знает? Так, тут бы под ноги надо смотреть. А то можно навернуться если это съемка чертовой матери вниз вместе со мной поднимался я здесь, логично спускаться теперь в эту сторону. А -а -а. Шипилави, да, а да, ку -ку. Дети, как всегда, везде. Абсолютно я не понимаю, зачем сюда Тащит ребенка, но это еще что? Полька шла с ребенком на груди. Ну, знаете, в рюкзачке таком специфическом. Отдавал им по моим прикидам. Я понимаю, мне куда его деть, но боже, насколько ей тяжело. А вот зачем сюда таких детей тащить, которым 3-4 года? Вряд ли они понимают еще, где они находятся и могут оценить красоту окружающего четверга. Кхм, пардон. Окружающей среды. Здесь мы уже были. Выход. Да, нас пусть как-то легче идти. Чиис, сифилис. Да, сифилис это всегда весело. Да не сифилитика, филателист. Так, если что-то забыл или пропустил или не посетил, вы уж не обижайтесь на меня. Я тут первый раз без экскурсовода. С рюкзаком за спиной. И с камерой перед мордой. Поэтому все для вас. Старался как мог. Вообще я вас люблю и хотел бы, чтобы вы все это видели вместе со мной. Жизнь такая штука. Мэри. О! Не спрашивай, по ком звонит колокол. О, боксеры. А им зачем памятники архитектуры? Хотя... Ага, здесь нет выхода. А здесь только выход. Интересно. Я тут не был. Ну, попробуем. Ну, попробуем. Ну что бы это я кричал по улице? Культура, культура. Потомки Платона и Аристотеля. Да, как гризли Вот вот, прям Прям выходил Из головы Какой-то садик Так, а куда я вышел? Я, честно говоря, не очень понимаю Куда я вышел Я тут не был Надо посмотреть так и надо посмотреть. Братская <решок> Россия. Но в Украине. Украина? Да. О, Украина даже знать как правильно. И, и что братская? Да. Вы Сербия. Сербия. Ага. А и Украина? Да. Отдых? Тут. А. а, я учусь. Понимаете? Стадин, стадин. Uh, Это Лена? Стадин, стадин here. Uh, Олимпиакос, Паратоникос, <laughs> uh, not playing, studying, studying, student. Uh -huh, no, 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 no. no. Uh, tourist. Tur no, uh, no, not tourist, student. We uh -huh. no tourists. We fans. No tourist. we fans, fans Olympiakos, ah, fan. but in uh, Serbia. I know, never no followed Olympia. <laughs> I was there. I'm trading there. Sometimes. Is your name? Nikita. Nikita, Stella. Nice to meet you. Ukrainian. Nikita. Bueno. Orthodox or uh, once again, Orthodox, Orthodox. Orthodox. right hand. <laughs> uh, I taking video from my friends. Say hi. Hi. Yeah, because they can see what I see, and I want them to see. <laughs> so, and uh, what is it? <laughs> You're not going here, no? Так они из Сербии. Ну ладно. Пусть будет. Олимпиакос фана. <laughs> Ищи Я Украинец. Я думал, я здесь был. А я здесь не был. Ну, значит, буду. Фу. Да. Снимаю свои обвинения. Это не потомки Платона Аристотеля. Это туристы. Туристам можно покричать. Тем более, если они фаны Олимпиакаса и боксеры.